Ну что ж, народ, в общем, всех приветствую. Давайте я вас немножко порадую. Не придется тратиться на ремонт кресла. Оказалось, что волшебная анальная смазка WD-40, она же VD-шка, она же в моем случае IVVD какая-то, она настолько моднейшая, настолько хорошо делает свое дело, что вот можете, я сейчас диктофон под жопу себе засуну и послушать, как я качаюсь на кресле. То есть слышно только легкое такое поскрипывание самой кожи, не механических частей, а кожи, что совершенно не страшно и даже может действительно создает некоторый шарм, если вдруг это будет доходить до диктофона. Соответственно, все, осталось потратиться только на стойку для диктофона. То есть раньше он лежал у меня просто на пузе вот так, да. Сейчас, получается, даже откинувшись полностью назад в кресле. Ну, кстати, откинувшись, он немножко может не съезжать, но это, я вам так скажу, не очень удобно, и, ну, рано или поздно он все равно скатится. Соответственно, нужна стоечка. Я планирую за не знаю, полторы, наверное, ее раздобыть. И, пожалуй, что мне нужен удлинитель для наушников. Сейчас я, кстати, очень прикольной приблудой пользуюсь. Есть такая фигня, называется FM-трансмиттер. Вот, я ее тоже прикупил, что-то за 650 рублей. Ну, типа, может быть, переплатил, может быть, можно было дешевле найти. Но смысл в том, что я вот, да я и за ВД я, может, тоже переплатил. Ну, тем более, что он фейковый. Но смысл в том, что я охренею ждать этих доставок, и еще и за них переплачивать. А тут, типа, вот я мимо проходил, вижу, прикольная приблуда, проверяю, там работает, взял. Там, вот я мимо проходил, вижу, ВД продается. О, ништяк, мне как раз надо. Ну, вот взял. И, собственно, что хотел сказать. Да, короче, FM-трансмиттер что делает? Я сейчас наушники воткнул не в ноутбук, а в телефон. В телефоне у меня есть, в Nokia в моей, радиоприемник. Я его настроил на частоту. Ну, в моем случае, если это кого волнует, 88,5. И на FM-трансмиттере я тоже сделал, то есть на передатчике 88,5 и воткнул его. В нем есть вход просто мини-джек, ну как, я не знаю, там... Можете погуглить, что такое FM-передатчик, FM-трансмиттер. Можете вбить в поиске, посмотреть, как он выглядит. Мини-джек втыкается, соответственно, в выход для наушников. И сейчас я сам себя по радио слышу. То есть вот такая вот своеобразная беспроводная технология. Сразу скажу, звук противный, есть помехи, есть перегрузки. Но, тем не менее, ну, в принципе, приблуда прикольная. Я думаю, я ее буду использовать как персональный мониторинг на репетициях Кровавого Рифа или, может быть, даже на некоторых концертах. Но я думаю, я найду ее применение. То есть это, типа, блин, она стоит не так дорого, а... Ну, то есть уже одну репу с ней поиграл. Да, действительно прикольнее, чуть-чуть лучше клавиши начинаешь слышать. Может быть, скажем, для концертов как-то получится ее применить. Например, втыкать ее в диктофон ставить там, где лучше всего слышно то, что мне надо, и, соответственно, через радио кого-то принимать себе в уши и радоваться жизни. Ну, в общем, подумаем. Ну и в данном случае вот сейчас пока что я ее использую как наушники. Ну, потому что я очень далеко откинулся от ноутбука, я потом попробую рум-тур снять, хотя бы там для патронов, для кого-то. Если не поленюсь, конечно. И, может, поясню. Ну, смысл в том, что далеко. Так что, получается, мне нужна стойка для микрофона и удлинитель для наушников. Думаю, беспроводные наушники — это, конечно, прикольные вещи. Может быть, в будущем я и на них раскошелюсь. Но, наверное, это не то, что мне сейчас надо, потому что если одни беспроводные наушники сядут, то, значит, мне нужны вторые. А если они будут постоянно садиться, их надо будет постоянно менять, значит, это лишние проблемы. Ну, соответственно, и к тому же это дорого и говно. Поэтому я скорее лучше куплю удлинитель какой-нибудь и буду использовать его. Вот. Что еще умного хотел спиздануть? Ну, собственно, жду всех, очень сильно жду всех на стриме. Сегодня, 29 числа, сейчас суббота у нас, да, 29 июня 2019 года, жду по московскому времени где-то в 4, в 5 часов, в 6, может быть, я запущу стрим. Не уверен, откуда начну. Я, наверное, ВКонтакте без вебки запущу стрим для начала, просто чтобы всех собрать, согнать. А потом мы уже перейдем на YouTube, попробуем как-то кликбейтануть и, в общем, будем надеяться, что это получится и что... В общем, первый стрим в кресле пойдет, и все будет весело, годно и прикольно.
Вот. Ну, еще какие передо мной проблемы сейчас встают, давайте я вам тоже пожалуюсь. Мышкой я вот не знаю пока, куда ее водить. То есть, если в кресле откидываться так удобно и ноги класть на тумбочку, тумбочка, если организовался, все классно, удобно, то мышкой только по ноге водить, ну, тогда надо штаны напяливать. Ну, в принципе, можно так, наверное. Но это для каких-то приблуд. То есть, в игры, конечно, так поиграть не получится. И надо придумать, то есть, либо как-то, не знаю, подлокотники. Не уверен, что на том кресле можно было бы мышкой водить тоже, но вот, надо подумать. У меня здесь есть в этом столе, выдвигается под клавиатуру фигня, можно по ней было бы водить, но она, во-первых, царапается по бокам, во-вторых, куда тогда ноги девать, потому что ноги высоко. Ну, в общем, есть еще некоторые проблемы здесь, но в целом я доволен, я рад, что, в общем, осуществил такие вот моменты. Я очень надеюсь, что это благоприятно скажется на развитии моего канала. И, в общем, очень жду всех. Я надеюсь, что в ближайший месяц будет очень хорошим. То есть июль, я имею в виду там и по донатам, и по подпискам для моего канала, и по просмотрам, и по видосам. То есть уже даже используя веб-камеру, даже не используя камеру именно... ну, вы поняли, мою, то есть я же хотел карту захвата купить, либо другую вебку покруче. То есть, ну, даже используя мою камеру, картинка, в принципе, весьма приятственная. Вот. И, ну, как бы она солиднее, как минимум, смотрится. Будем надеяться, что это оценят, собственно, и мои подписчики, и в целом, так сказать, YouTube-зрители, то есть народ YouTube заценит все это. И как-то будет больше воспринимать мой контент, больше его смотреть, соответственно, как-то что-то у меня пойдет и по стримам, и по видосам. Так, наговорил я там на 7 минут, забыл что-то вот, как будто я что-то забыл важное сказать. Короче, кресло смазал, вот, VD40 это балдежная вещь, даже если это фейковый VD40. FM-трансмиттер это, ну, прикольная игрушка, но вот как раз для радио, то есть, ну, именно как вот для его основного использования, это в машине, типа, в телефон засунул его и по радио перенимать, ну, вот качество будет как по радио, то есть, вот даже я сейчас не на большом расстоянии нахожусь, шум идет, то есть шум какой-то приходит, и там помехи какие-то, перегрузки могут быть. Вот, соответственно, ну, как мониторинг, там, как игрушка такая, побаловаться можно, наверное. Вот. Все, ребят, большое спасибо за просмотр. Пишите ваши вопросы, поносы. Жду вас всех на стриме. Очень надеюсь, что стрим зайдет, хотя бы этот. И все следующее тоже зайдет. Всем добра. Пойду кое-что делать. Еще кое-какой видос скоро выйдет, наверное. Вот так. Всем добра.